А кто тут к нам подкатил в гости? Такой огромный паукан. Огромный просто. И что делать будем? Оставить его тут или на улицу отпустить? Какие будут вердикты? Огромный вообще. Ну что, у меня есть вот такое приспособление. И есть вот такой вот паукан. Я все-таки, наверное, рискну его сопроводить на улицу. Так, ну что? Сейчас будет смертельный номер. Готовы? Опачки. Ой, какой он резкий. Опа, какой он резкий. Да, серьезный какой тип. У него такие филицеры огромные там, ты видишь? Просто, вау, какой он красивый. А теперь надо аккуратненько всю эту историю сопроводить на улочку сопроводить. Чем-нибудь просто внизу поддеть. Вау, какой красивый. Ну что, в процессе миссии нашей экстремальной ни один паук не пострадал. Вот он отправится сейчас к себе в норку. В Коста-Рике еще и змеи водятся, кстати. Но я прошу только, пожалуйста, не ядовитую, а то у меня страховки нету.